Афанасий и Фет. Устало все кругом, читает Павел Беседин. Устало все кругом, усталый цвет небес, и ветер, и река, и месяц, что родился, и ночь, и в зелени потускло спящий лес. И желтый тот листок, что, наконец, свалился, Лепечет лишь фонтан средь дальней темноты О жизни, говоря, незримой, но знакомой, О ночь осенняя, как всемогуща ты Отказом от борьбы и смертною и стомой.